Давай так. Сейчас возвращаемся. Следующий поход, Маша. Прикрываю, Взяли э, под руки. Не-не-не. Да. Взяли. Зброю. Мне давайте. Не, не, не. Давай не, не. Сум, не, не. Сумку, сумку. Сумку. Давай сумку. Давай, Каваш. Артыка давай. Поможешь везти. Зараз 6 ранку. 6? 6? Я думаю, что уже часов 12. Нет. А давай я тебе расскажу, шесть. что было ночью. Что ты делаешь? Ноги намокли. Да не то, что намокли. В 2 часа мы вышли с ребятами вот туда на, на позицию. У нас было 7 человек. Вышли в разведку. Прошли туда вдоль села. Спустились в яр. там задержать машину, если будет утром ехать. Вот именно. Там засаду сделать. Ну, пришли на грунтовку. Вот. Сейчас вернемся на наш пост. Ну, видишь, где этот разрез? Это они оттуда пристрелят. Тут а, уйдет, да. дорогие да. мои Собаки, блядь, не слышат. Надо здесь немножко попотеть, дымом повонять. Да, они не слышат. Да, я, я, кого... я, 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 я не знаю, кто. Другим пальцем автоматом показывает это чего? Какой одеколон, на три дня в пути. Спускаемся в Яр и в Да, через нам не светит. До кладбища отходы. Окей, заход. Сможет один инструмент. Два брат, возьму, наверное, инструмент. есть еще по страховке Растяжка? А, щоб пости нас не замітять зараз не бачить зараз ми його нас не бачить я, я, я попереду нашим щоб ми ага. повертаємося ага. знають що це ми йдемо а коли наступного в розвідка завтра а тільки зранку можна по, так? по іншому маршруту тільки треба раніше виходити по іншому маршруту треба дуже близько до села підібралися ага. Ты заметил, что у тебя половину группы уже нету? Так побегал. побегал. Так побегал. А где Карачин? Сейчас уже по любому передали, блядь, да. по Да, да. Так вот а там от дебашня, да? Да. Идет трусы, пообрывал. Смотри, Саша. Тише, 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 тише. Наши спрашивают да, просто махни, отсюда вот видно нашу водонапорную башню. И да клапан. тише, Саня, кричай, чуешь? Техника присылает. Ты думаешь, он не нам кричит? Здесь, за рану, да? Та ні хоча. Сиди, сиди, сидить, на немая, така нічого не видно, такі дикають. Ось крайня хата, це я. Хлопці визли на карачун, бачили. Один назват є один. 45-ї бригади. Вилізли на цей, на ту башню, і прапор України. Поставили. У себя дома тоже захватываем точки, да? Ну, верхушки, да. Кто вы да. дальше. Когда спустились, уже подошли непосредственно к селу, там кладбище. Это, кстати, тоже такое зрелище. Знаешь, идут люди с автоматами, и рядом кладбище, там свежевыкопанные могилы. Угу. Я не знаю, откуда это, но вот так и начали лаять собаки. Они, видимо, учуяли нас. Мы уже когда вышли за лесопосадку, с нами был инструктор опытный. Он сказал, что все, дальше нельзя идти, потому что собаки начали лаять. То есть они начали лаять и так вот каждый двор. Видимо, учуяли. И дальше мы уже вышли на открытую поверхность, инструктор сказал, что дальше нельзя, потому что нас уже заметили. Мы вернулись назад по яру, шли уже полем, спустились в яр, поднимались через яру. Одного из наших вот схватила печенка, то ли там ребро сломанное, то ли еще что-то. Пришлось его нести. И мы потом шли, сделали большой круг, спустились в другой яр, заметили следы других, ну, видимо, тоже какие-то разведчики тут хотели. Что такое? Сегодня это? Да, да, да. Это точно сегодня? Субтитры know DimaTorzok